Есть такое выражение: за каждым великим мужчиной стоит еще более великая женщина. Я с этим согласен. Но если это правда, то правда и обратная, что за каждым неудачником стоит мразь. А об этом никто не говорит. А вокруг очень много неудачников, если что. Круто, круто устроились. Круто устроились, да? Он великий, потому что я великая. Он неудачник, потому что он лох. Я ему это сказала. Я ему это сказала сразу. Классно придумано, да? Но это, если что, не я так считаю, это логика этого выражения, что за каждым великим мужчиной стоит великий, вы знаете, да? Это логика этого выражения обратно. Кстати, это правда только про великих гетеросексуалов, потому что всем очевидно, что за каждым великим гомосексуалом стоит еще более великий гомосексуал, это очевидно. А за ним еще один, и тут никто не знает, где заканчивается эта бесконечная цепочка угара и веселья. Да.